Почему на Украине до 2014 года не ввели вторым государственным русский язык? А зачем он нам? Мы что? Канада, Бельгия, Казахстан. Зачем он нам? Вот я вот причины войны вот разбираю, почему. А, вот если это бы вот причина представляете... войны одна из причин, всего их три, конечно. А -а -а. Вот если бы в Ирландии, допустим, ирландцы сказали бы англичанам, которые англоязычным, там, по-английски говоришь? Чемодан, вокзал, Англия. Вот уезжай в Англию. И чу, учи ур, ирландский язык, в Ирландии живешь. Там сделали два государственных языка. Mm -hmm. И что бы было с теми ирландцами, если бы они вот так вот сказали. И ее бы вообще на, на карте мира бы не было. Англичане бы ее просто стерли бы в порошок. Mm -hmm. Вот это нормально, mm -hmm. да? Mm -hmm. А на Украине нет, у нас только мова. А Мы по-русски по по-русски разрешаем. По-русски разрешаем. Вы Потому что русскоязычных 85% населения. Во первой на... причине нам нужно два государственных языка. Зачем? Чтобы не ущемлять права русскоязычных людей не на территории Украины, русскоязычные, да, русских, русскоязычных, которые живут так, веками на этой территории, или это одно и то же. Нет. Петренко, Попенко, который живет в Самаре, это русский человек. Нет. И, допустим, Данилов или Алаков, То есть вы не Он на Украине живет. Разница между русскими и русскоязычными? Вообще не понимаю. Понял. Одно и то же. Русские и русскоязычные. Понял. И вы считаете это одной из причин войны? А одну из причин. Безусловно. И, соответственно, целью войны будет что, по вашему? Защитить население вот тех регионов, которые этнически считают себя русскими, и вообще русскими, не обязательно этническими. Для этого вы уничтожили 70 тысяч жителей Мариуполя русскоязычных. Нет, ты мне ответь на этот вопрос, что ты меня начинаешь заговаривать. Я тебе не заговариваю, я тебе ответил. Зачем нам второй русский государственный язык? Так вот, чтобы вот никто никого не уничтожал, до 2014 года надо было вводить, обязательно, вы обязаны были вести.